Во! Как всегда, камера полетела вперед меня. Ну что, друзья, всем приветики. Да, я могу и хочу себе позволять сейчас я за аутентичность. Давайте так. Я решила нам поставить сегодня с вами вот такой красивый фон в виде камина. Пусть будет камин. И поговорить с вами на нашу третью тему. Знаете ли вы такое чувство, когда цель вас одновременно и зажигает, и парализует? Когда масштаб наших планов такой огромный, что страшно даже подступиться. Или наоборот, мы пробуем что-то делать, но эти шаги кажутся настолько мелкими и бессмысленными, что мы бросаем их, так и не дождавшись результата. И сегодня хочу разобрать, почему нас бросает из паники в обесценивание и что, наконец-то, поможет начать двигаться без пытки самого себя, любимого. Кстати, тот ступор, который мы чувствуем сейчас, это абсолютно нормально. Это естественный этап после того, как мы решились наконец-то услышать свое «хочу» и начали разбирать завалы из чужих ожиданий. Мы подробно разбирали, как это сделать в прошлых наших видео. Давайте я вот здесь вот их размещу. Если вы их не смотрели, то очень рекомендую посмотреть, чтобы быть в контексте того, о чем сегодня также пойдет речь. Да, и дополнительные ссылки будут в описании. Возвращаемся к нашей теме. И вот когда лишний шум утихает, мы оказываемся в точке, где нужно начинать действовать. И здесь важно понимать, сделать первые шаги могут все, но реально дойти до результата — единицы. Почему мы застреваем на пути к цели, которая нам действительно важна? И, на мой взгляд, первая причина — это масштаб. Когда мы ставим перед собой большую задачу, наш мозг часто считывает ее не как радостное событие, а как угрозу безопасности. Для него это огромный объем непонятной работы, на которую придется потратить практически все ресурсы. Психика просто блокирует выделение энергии на такой подвиг. В итоге это не мы ленимся, а мы просто замираем, потому что подсознательно не понимаем, как выжить в процессе достижения этой махины. Мы путаем саму цель, которая должна нас вдохновлять, с процессом, который должен быть нам по силам и который сам по себе должен и может быть нам приятным. Но есть и обратная сторона. Когда вы пытаетесь упростить себе задачу и выбираете маленькие действия, включается внутренний критик. И он начинает шептать: и какой в этом смысл? Разве этот микрошаг чего-то изменит? Это слишком мелко и вообще несерьезно. Мы привыкли, что результат требует героических усилий и начинаем ждать подходящего момента, чтобы совершить грандиозный рывок. В итоге мы обесцениваем реальные шаги, которые можем сделать прямо сейчас, ради фантазий о великом прыжке, который так никогда и не случится. Мы лишаем себя возможности накопить ту самую инерцию движения, которая в итоге и приводит к большим переменам. Давайте подождем. И тут конечно же, резонный вопрос. И как найти ту самую золотую середину, чтобы не испугаться и не заскучать? Здесь важна точная настройка. Я предлагаю ориентироваться на, давайте возьмем 3 простых критерия, по которым можно провести любое свое действие. Проверить любое свое действие. Во-первых, шаг должен быть физическим. Вы можете совершить его прямо сейчас своим телом. Во-вторых, понятным. У мозга нет вопросов, как изменить, у мозга нет вопросов, как именно это сделать. И в-третьих, безопасным. Это действие не должно требовать от вас совершения грандиозного подвига. Давайте на примерах. Вместо абстрактного заняться здоровьем, которое пугает масштабом, мы выбираем записаться к врачу. Вместо грандиозного написать книгу, перед которой можно прокрастинировать годами, мы выбираем написать сегодня, давайте всего лишь 1 абзац.
просто, правда? Вместо пугающего сменить карьеру, мы просто открываем одну вкладку с вакансиями и смотрим требования. Чувствуете разницу? В первом случае это просто намерения, которые остаются у вас в голове и только забирают силы и приводят к фрустрации. Во втором случае это реальные действия, которые вы уже начали делать. В моей работе с клиентами мы занимаемся именно такой калибровкой маршрута. Мы ищем ту самую индивидуальную ширину шага, при которой моим клиентам не нужно каждое утро вести переговоры с собой и уговаривать себя, ну давай же начнем. Они просто берут и делают, потому что задача перестала быть для них стрессом. Ой, я сегодня какая-то немножко завелась даже от темы. Потому что исчезает вечная борьба с собой, и наконец-то появляется энергия просто двигаться вперед. Погнали! Давайте прямо сейчас перейдем от теории к делу. Возьмите одну цель, которая давно висит у вас в голове мертвым грузом, и выделите из нее один микрошаг по моим критериям, чтобы он был физическим, понятным и не требовал подвига. Например, не начну учить язык, а искать приложение. Не разбираться в финансах, а записать в заметку всего одну сегодняшнюю покупку. Давайте сделаем это прямо сейчас. Это реально займет не больше пары минут вообще в день. А потом напишите мне в комментариях, что это был за шаг, и самое главное, что вы почувствовали, когда вы это сделали. Появилось ли то самое облегчение, о котором мы говорили? Появился ли импульс снова сделать какой-то уже следующий шаг? Если да, поздравляю, вы на верном пути. Ну а если нет, то в следующем видео мы разберем, что именно вас тормозит, даже когда шаг кажется крошечным. Вот, крошечным. Ну а на сегодня это все. Не забывайте подписываться, чтобы не пропустить продолжение нашего разговора. И делитесь этим видео с теми, кому сейчас также важно и кто не понимает, где он застрял перед своей большой целью. С вами была Алла. Увидимся в следующем видео. Пока-пока.